Всех приветствую. Объектик такой. Чем хочется поделиться, кстати. Чем хочется поделиться объект, такой человек начал его необычно. Я считаю, это правильно так начинать вообще отделку квартир, помещений. Это нормально, в данном случае это удобно. Бывают определенные правила очередности, да, что зачем делается. Но в данном случае здесь именно так, как я вам сейчас все это буду показывать, как вы в ролике все это увидите. В первую очередь здесь делаются полы. Почему они делаются? Потому что неровные стены, которые будут там гипсачом выравниваться на профилях, там все это вот зашиваться, вот эти ниши, видите, стенка так, потом вот где кирпич, она по-другому. Также там в других помещениях. Кстати, вот объект уже начали, второй день, уже одна комната выставлена. Здесь слаги, все фанера, только осталось прикручивать. Такой рабочий беспорядок. Постепенно это все будет двигаться к порядку. Рассказываю. Вот, допустим, здесь будет комната, здесь будет стена. Дверь будет здесь вот. Вот где лага лежит поперек, это граница двух территорий. Там будет паркетная клеевая доска клеится толщиной там вроде 18 мм человек хочет. А здесь вот у нас это зона коридора, зона санузла. Вот видите, тут будет туалет, там вот в углу ванная, да, сплитером загорожена. Дальше пройду сразу. Вот вход в квартиру. Здесь будет кафель. А также кафель будет вот в такой большой кухне. Такая гостиная, она же кухня, да. Тут балкон. Вот. И здесь тоже будет кафель. То есть здесь будет все, керамогранит. Все будет на одном уровне. Задача монтажа наших полов сделать человеку, мастер, который обратился к нам, постоянно обращается, чтобы вот в этой комнате, где будет тоже, кстати, паркет, и в той комнате, которую я уже сказал, тоже будет паркет. А это все остальное, это кафель. В двух комнатах только паркет. Эта комната, она будет на 1 сантиметр фанера после нашей работы выше, чем в тех помещениях, где планируется керамогранит. А потом мастер уже, который занимается всеми этими ремонтами, там, где будет керамогранит, прикручивает гипсоволокно, листы толщиной 10 мм и получает уровень ГВЛ и где фанера под паркет на один уровень. А потом здесь он везде на наши полы, которые будут уже нарегулированные, будет ставить перегородки, санузлов, комнаты, все, что необходимо. Вот здесь вот будет порядок наводить. То есть в любом направлении нагрузку держит великолепно. И далее он будет проводку по потолку проводить. Хотя всем известно, что лучше, конечно, нашу проводку под полом оставлять регулируемым. Но так как натяжной потолок, решил человек так, ему так почему-то удобнее. Вот. Вот так вот необычный объект в плане очередности. Как обычно делается по заведенной очередности стандарту, да, выполнения работ. Сначала там проводка, коммуникации, да? Вот. Потом штукатурка, шпаклевка стен в ноль, красота, чтобы была ровная. Потом только приглашают нас уже по монтажу. Люди покупают материалы, сами ставят уже монтаж регулируемых полов. Здесь именно таким образом. Так удобнее, легче. Человек уже делает так не первый раз. Кстати, вот нравится, видать, и результат хороший. Поэтому вот можете принять на вооружение. Потому что для чего это все было сказано? Вот видите, такие ниши. Они будут делаться вровень вот с этими вот стенами. Вот. Там вот по углам. Так устроят. Это монолитный кирпичный дом, так устроят его. Такой вот прекрасный кафель в коридоре. Да уж. А здесь паркетная доска будет подводиться 5 сантиметров над уровнем этого кафеля планируется. Сама паркетная доска. 45-50 миллиметров.
тому, что будет ставиться хорошая дверь, которая будет открываться уже наружу. И когда клиент, ну, человек, житель тут, хозяин квартиры откроет дверь, то у него сразу же от этого порожка дверного металлического поверху уже пойдет уровень паркета. То есть одна такая ступенечка небольшая вверх и везде один уровень. Довольно-таки грамотно. Хотя что хочу сказать. Хотя вот застройщик, ну вот, как бы двери ставит вовнутрь, почему-то вот он так решил поставить их вовнутрь. Ладно. И тут дает людям всего лишь 8 сантиметров под дверями развернуться с полами. Ну, есть другие варианты. Высота потолков-то очень хорошая. 2,90. То есть в итоге, после выполнения всех работ, натяжных потолков, полы, высота потолков планируется 2,70, 2,72. В общем, вот так вот. Тоже вам рекомендуем также подходить к вопросу ремонтов своих квартир, домов. А теперь перейдем уже непосредственно к монтажу полов. Небольшие пояснения. Вот начало уже в большом помещении. Лаги раскладываются. Маленькая, вы там порядка 14-15 метров видели, уже лаги готовые, фанеру стелить. Вот смотрите, уже лаги выложены таким образом. Рекомендую следующим образом делать. Всегда для начала забуривайте, выставляйте точно по шаблону. Вон, видите, поперек лежит брусок. Это шаблон, 1,52 метра под фанеру. Пятую лагу забуриваете и 9-ю. Вот ряд, который, это 9-я лага считается. А потом уже на равноудаленном расстоянии шаг будет не более 38 сантиметров по центру. Уже промежуточные лаги. Их тут еще будет 3. Вот видите, 1, 2, 3, 4, 5 и дальше 9. Должны вы их забурить, и тогда уже спокойно, потому что это важно очень. Потому что, чтобы вам потом с фанерой не мучиться, она будет как раз попадать, 2 фанеры стыком прямо в этот ряд лаг, в 5, в 9. Ну и дальше там по обстоятельствам уже все помещения, в зависимости от длины, от ширины. Можете, кстати, еще раз как бы хочу уделить внимание, что можно лаги устанавливать также перпендикулярно. Вот здесь вот я принял решение, вот с того дальнего угла будет целый лист фанеры. Далее потом второй и с правой стенки обрезок. Все очень четко. Как раз первый лист фанеры попадает уже на эти параллельные лаги. А вначале идет по тем перпендикулярным. Поэтому лаги можно ставить как вдоль, так и поперек. Так, высота полов здесь планируется в среднем от 90 до 100 мм с учетом перепада. Перепад удивительно небольшой, максимум сантиметров по квартире, удивительно прям. Не часто встретишь такую постройку. Обычно в новостройках очень много. Используем для этого мы 140 крепеж. Рабочая высота 100 мм, достаточно этого. Там еще спиливаться будет до сантиметров 5-4. Так, использовать можно 2-метровые, 3-метровые. Мы используем только 2-метровые лаги. Производим их, людям предлагаем. Уже готовые, с отверстиями. Их найти сложно, но трешки они везде есть, сухие, строганные на базах строительных, Леруа всеми привычный, другие Петровичи. Ну, допустим, да, нашли вы все. Вот мы работаем с 2-метровым. На 2-метровой 4 анкера отверстия, на 3-метровом, соответственно, 6. Забуриваем сначала крайние, у нас 1, 4, потом их наживляем анкерами, так как тормашками переворачиваете, да? Потом промежуточные, 2, 3. И так везде. Потом в сторонку отодвигаем и так вот смело вбиваем их. Ну, потом затягивается ключиком. Все, и начинаем настройку. По линеечке вот так вот, используя рулеточку. Не спеша, спокойно дышим, сохраняем дыхание, контролируем потливость, и будет получаться у вас конструкция шаг за шагом.
Начинается укладка фанеры. И вот, внимание, в таких случаях, когда высота небольшая, под влагой, где-то даже 5 мм, самое большое, чуть 27 мм. Вот такие вот трубы отопления, да. В гофре, понятно, что не прижаты, но когда саморезом пользуетесь, желательно 65-й 18-шку крутить, саморез выходит на 7-8 мм под влагой. То есть он спокойно может прокрутить, продырявить трубу. Поэтому делаем пометки, вот такие я крестики делаю, да. Потом, сейчас покажу сразу, не отрываясь, привязываю вот это вот расстояние, допустим, видите, вот 38-50 сантиметров отлаживали. Вот так вот пометили. И тут не крутим, где пометка не крутим. Вот на лагах они идут. Ну и там вот далее, туда вот трубы идут. Такие вот сложные места, бывает, можно увлечься и, допустим, крутить, думать о чем-то другом, ничего подобного, надо такие вещи контролировать, тогда будет все нормально. То опасно. О, анкера, кому надо, налетай. Вот, любая комната берет, сначала укладывается, естественно, целые листы. Также там вот, видите, вот от коридора пошли две трубы, холодная, горячая, к радиатору. И вот также помечаю. Эти вот метки помечаешь. Вот расстояние 76-64 в правую сторону. Вот у меня крестики эти, да? Ну вот, в этих местах шуруп ни в коем случае. Потом обрезки. И все. Так, полностью готовы две комнаты. Это площадь под кафель. Здесь еще будет сверху прикручиваться гипсоволокно 10 мм. А потом уже будет клеиться керамогранит. А вот эта комната, она под паркет клеевой. Здесь все термозазоры. Заведомо делалось так, чтобы при монтаже гипсоволокна ГВЛ и фанера в этой комнате были на одном уровне. Вот сейчас посмотрим. Вот смотрим сюда. Две разные линейки. Так, линейка показывает 7 сантиметров. Метка 7 сантиметров. Далее переходим на эту линейку. Они отличаются. Здесь 0 начинается на сантиметр выше. Здесь тоже сейчас показывает ровно 7 сантиметров. То есть 8. Здесь 8 сантиметров от фанеры до луча. Здесь 7 сантиметров. Вот выдержали ровно 1 сантиметр, как и планировали. Коридор у нас тоже планируется под кафель, санузел, то есть делается все на одном уровне, под уровень, под монтаж будущего гипсоволокна. Далее мы перешли во вторую половину квартиры, где я стою в этой комнате, в гостиной, кафель будет. Здесь тоже в коридоре кафель. Там будущий санузел, туалет, тоже кафель. Направо туда дальше паркет. Здесь тоже спальня, паркет. Когда уже такое будет все сделано, когда сделали, контролируйте всегда уровень, не ошиблись ли. Лучше по первой лаге ошибку найти. Вот установлены лаги, уже все выставлено полностью. Вот, укладываю кусочек фанеры ровно 10 мм между комнатой и коридором. То есть ГВЛ прикрутили на одном уровне, что и требовалось.
Далее вот снимаем вот эта вот комната, там тоже паркет, две вот параллельные лаги. Одна вот эта вот лага, где лежит инструмент, линейка, ключики. Это паркетная лага, а рядышком уже это лага, где будет кафель. Между этими лагами ровно 10 мм по высоте разница. Все четко. Погрешность по квартире, по моим оценкам, сейчас, наверное, миллиметр. Даже 2 не будет. Здесь будут устанавливаться перегородки санузлов, туалета, ванной или душевой, что здесь будет. Так, настроена уже, сделана черновая настройка, шайба уже брошена. Осталось лаги одеть, сверху шайбы 24, затянуть точную настройку и готово. Шумоизоляция, укладка фанеры. Ну и наконец-то все готово. Приятно, когда все заканчивается. Так, ну в смысле по работе, по объектам. Жизнь пусть продолжается у всех. Вот. Это у нас на 10 миллиметров ниже. Здесь уровень коридора и гостиной. Там паркет, здесь кафель. ГВЛ еще прикрутим 10 миллиметров. Здесь будет коридор, здесь санузлы, здесь везде керамогранит будет, соответственно, гипсоволокно еще 10 миллиметров. Кстати, уже жить можно. Термозазорчики где-то красивые, где-то некрасивые, не суть, не имеет значения. Так, здесь красота. Здесь тоже вот разница между коридорной зоной и комнатой. На месте, где будет будущая стена, 10 миллиметров. Тут поставится стенка. Проводка вся по потолку почему-то решили. Ну, в общем-то, как-то так. Каждый может повторить, и будет у каждого в квартире хорошие, ровные, прочные полы, без скрипа.